Она стояла перед огромными дубовыми дверями, в которых отражалась ее неуверенность. Маленький мальчик с русыми кудрями крепко держался за ее шею, тихонько прижимаясь к ней, словно чувствовал, что этот момент может изменить их судьбу. Дождь моросил, капли стекали по ее лицу, смешиваясь со слезами. На вид ей было не больше 24. Одетая просто, но опрятно, она выглядела как человек, у которого не осталось больше дверей, куда можно постучать. Это была последняя. Через несколько секунд дверь открылась. На пороге стоял мужчина в дорогом костюме, с холодным выражением лица, которое со временем стало привычным для тех, кто давно привык к богатству, одиночеству и предательствам. «Чем могу помочь?» – холодно произнес он, оценивающе глядя на женщину. Она сглотнула и на секунду закрыла глаза. Потом выдохнула. «Его зовут Артем, ему 5. И он, ваш сын». Слова повисли в воздухе, как гром, расколовший тишину. Мужчина остолбенел. Он смотрел на нее, затем на мальчика, и внутри него будто рухнуло что-то, что он долгие годы строил вокруг себя, стену, броню, убеждение, что прошлое давно забыто и захоронено. «Это какая-то шутка», он почти прошептал, но глаза его уже не были такими холодными. В них зажглось что-то, испуг, сомнение, воспоминание. Она покачала головой. «Я не хочу от тебя ничего. Ни денег, ни славы. Просто он должен знать, кто его отец. А ты должен знать, что у тебя есть сын». История этой девушки начиналась 5 лет назад. Она была студенткой, приехавшей из провинции в столицу, мечтая стать художницей. Работала официанткой в дорогом ресторане, где однажды встретила его, молодого миллионера, Алексея Волкова, унаследовавшего империю своего отца. Между ними завязался короткий, но яркий роман, который закончился так же стремительно, как и начался. Он исчез, как только узнал, что она беременна. А может, он и не узнал, она так и не смогла дозвониться. Его номер был отключен. Все, что у нее осталось, это воспоминания и ребенок. Она справлялась сама, работала на 2 работах, жила в съемной комнате, растила Артема с любовью и теплом. Но мальчик рос, задавал вопросы, и все чаще спрашивал о папе. Тогда она решилась, не ради себя, ради сына. Алексей впустил их внутрь. Он был в шоке, но не глуп. Он не мог игнорировать сходство, те же глаза, тот же взгляд, как у его покойной матери. Он предложил провести ДНК-тест, и она согласилась без колебаний. Она ничего не боялась, правда была на ее стороне. Прошло несколько дней, и результат подтвердил все, мальчик действительно был его сыном. Эти дни стали переломными для Алексея. Он начал проводить время с Артемом, сначала неуверенно, потом с нарастающим теплом. Мальчик был добрый, открытый, любознательный. Он рассказывал истории, показывал рисунки, спрашивал, почему у него нет дедушки и бабушки, и почему папа живет в таком большом доме один. Эти простые детские вопросы разрушали Алексея изнутри. Он начал вспоминать свою юность, как его отец оставил семью ради другой женщины, как он сам вырос с болью отца, который был рядом, но в то же время очень далеко. Он поклялся тогда, что никогда не станет таким. И вот, судьба дала ему шанс все изменить. Он стал другим, начал улыбаться чаще, уделял внимание не только бизнесу, но и жизни. Он предложил Марии, матери Артема, остаться в доме, чтобы быть рядом с сыном. Она сначала отказалась, гордая, независимая, но Алексей был настойчив, не давил, просто был рядом, показывал, что он меняется. Постепенно между ними снова возникла связь. Не страстная, как раньше, а глубокая, основанная на доверии и общей любви к сыну. Алексей начал понимать, что счастье – это не миллионы на счетах, не вечеринки и дорогие машины. Счастье – это маленькие шаги Артема, его первые слова, рисунки, смех по утрам. Это глаза Марии, когда она смотрит на него. Не с обидой, а с верой. Спустя год они поженились, без громкой свадьбы, только близкие и те, кто действительно значил что-то в их жизни. И в тот момент, когда они стояли вместе, Алексей держал Артема за руку, он понял, самое ценное в жизни приходит тогда, когда ты меньше всего этого ждешь. Когда тебе в дверь стучит скромная женщина с ребенком, и за этим стуком прячется целая судьба.